конце января 2010 года город Новосокольники отмечал день своего освобождения от немецкой оккупации. На торжествах в юбилейный год Победы особенно заметен поредевший строй ветеранов, героев и участников минувшей войны. Своей экспрессией и эмоциональностью выделяется еще довольно крепкий мужчина, разменявший 8-й десяток лет. А если быть точнее, то нашему герою исполнилось 88 лет. Представляют: почетный гражданин, естественно, ветеран войны и много сделавший для новосокольников в мирное время человек и гражданин Павел Лаврентьевич Храпенков. В общении сетует на свою забывчивость, но помнит все, до имен и фамилий своих многочисленных сослуживцев и событий мирного и военного времени. Вспоминает, как пленил немецкого летчика аса в первые дни войны, за что чуть было не отвечал за свою дерзость перед самим фюрером. Участник битвы за Малый Сталинград, Великие Луки. Освобождал Невель и родные Новосокольники. Бывает же такое совпадение. 5 раз ранен и 2 контужен. Храпенков награжден 3 орденами и многими медалями за подвиг ратный. Ну а в мирное время возрождал город. Отстоял раритетный паровозик, новосокольнический символ стойкости и музейный экспонат, на который претендовал Мосфильм. Восстановил вокзал, монумент воинам-железнодорожникам и разбил парк. 30 лет был заместителем председателя районного совета ветеранов и шефом ветеранской организации железной дороги. Депутат горсовета, военрук и учитель трудового обучения в 72-й школе, ныне первой общеобразовательной, из которой 5-й Б-класс теперь шествует над заслуженным ветераном и первым почетным гражданином города. Меня интуиция не подводила. Павел Лаврентьевич Храпенков родился в 1922 году в деревне Филиппово, что на Старом Купеческом тракте Новосокольнического района. В многочисленной семье, 10 детей. Ходил за 6 километров в Старосокольники. Из деревни начинали 15 человек, выдержал 1 я. Выдержал 7 школьных лет, но затем закончил еще и вечерние 8 и 9 классы. Работал связистом в железнодорожном ведомстве местного значения. В 41-м призван на военную службу и учился в пограничной школе в соседнем Сибирском районе. В эти мирные годы, еще войной не пахло, 21 июня неожиданно полетел самолет и обнаружил что-то, немецкий самолет, на низком уровне и стал подстреливать вдоль железной дороги. Кого он видит, с пулемета, а то и бомбочку бросит. Это без всякого объявления мы встретили так войну. Начали войска появляться наши с отступлением. И с потерями, и раненые, и люди на повозках тоже стали уже, видимо, по распоряжению местных властей эвакуация. Наглец-летчик бомбил и обстреливал отступающие части Красной Армии и мирных жителей. Погранцы, получив пулеметы, не только ухитрились завалить аса, который был вынужден приземлиться на советский аэродром. Каково же было удивление немцев, безнаказанно бомбившего Европу, что в первый день войны на Востоке он попадет в плен к каким-то русским новобранцам. Русский язык он знал, стажировался летному искусству в России. Попытался полковник добиться своего, значит, задавал вопросы. Вот. А он в регалиях, крест у него такой заслуженный, ас, немецкий летчик. Покорил, это он, когда начал немножко говорить, я всю Европу прошел, и такого нигде не встречал, наглецы и там далее стал, говорит, по-русски оскорблять и обвинять. Ну, у нас появилась уже и злость, да как же это так? И, вот. И полковник его, успокойтесь на него. Завтра вы будете отвечать в Москве. Там заговорите. Ну, а он тоже рыкнул на полковника и говорит: щенок, за это будешь отвечать перед моим фюрером. Ну, этот крикнул, команду подал вперед. Значит, лейтенант его камеру туда и охраняли.
а утром его увезли в Москву. Ну а после появился второй немецкий самолет и также педантично в одно и то же время бомбил железнодорожный узел, расстреливал раненых и военных, красноармейцев, и мирных жителей. И вот увидел первого человека, погибшего нашего, не военного я, а женщину в черном платье, так, где-то ничком на дороге лежит простреленная, значит, лопатки в спину очередью самолета. Подняли, а там дитё, в пеленках новорожденный мальчик. И звук подал. Мы положили, ребеночка тоже сам взял этот лейтенант, и тут стоит. А повозка подошла. И дед, о, это наша Мария Ивановна, учительница. Положите нам сюда, довезем. Вот он взял и женщину, эту Марию Ивановну, повозку. Мы погрузили и мальчика, и поехали. Вот такие два момента, которые никогда не забываются. Первая встреча увидел немцев, тоже, как говорят, и его жизнь сохранили. А вот такое поведение наглое, самоуверенное. Ас прошел в Европу, а тут щенки. Уважение на русском языке было. Такое никогда, представьте себе, вот хотел, может быть, забыть или соврать, но ведь доподлинно всю жизнь такое и в глазах сохраняется память. Первое ранение, медсанбат, эвакуация в санитарном поезде в сторону Великих Луг, а затем Москвы. В первых вагонах, вот где раненые мы были, было красное полотнище с этим, с крестом. То есть санитарный поезд. И несмотря на это, на станции Сердце, небольшая станция за Великими Луками, опять так, в это же вот налетел самолет и бомбил. И там была команда, разбежались там, а мы, раненые с вагонов, никто не трогался. После лечения в госпиталь приехали, как их до сих пор в армии называют, покупатели. По принципу образованности отбирали на учебу в легендарное Рязанское училище офицерского комсостава. Одна танкодесантники, вторая авиадесантники. Танков как по росту, крупных в авиацию. Наших 3 сокольнических купола. 6 месяцев будущих командиров обучали днем и ночью, а затем экзамены в Москве и зачисление в 33-ю стрелковую запасную бригаду. Лейтенант Храпенков получает под команду взвод. Затем сформирована рота и прибывает командир, одессит из Старлей Марк Сербер. Я как первый был командир первого взвода, так пересел сразу же на зама командира роты, вот у Сербера. Но у него плохо получалось. Как-то десантной подготовки не было, а зато он отличался любовными делами. Познакомился с буфетчицей, с Соней, тут же в бане. Мы пока мылись, познакомились, и потом мы пока там и были, он с ней любовью. А я роту доводил до конца. И потом мне и пришлось, как говорится, принять нас. Опять перестроили команду, дали на юг направление. Угол такой резали примерно на юг. И сходу брали там. Там склады были мощные. Они потом всю войну снабжали 3-ю ударную армию, Калининский и 2-й Прибалтийский фронт. Брали Кунью. Перед Куньей случай встретился с артиллеристами и просили, чтобы мы их с собой взяли. Они были уже окружены. Этот сын Чапаев.
тут вот, память есть память. Она никогда не забывает. Окружили вот тут, перед Сокольниками, встретились с этим полком и другие части. И вот тут началась почти 2 года оборона перед железной дорогой. Это был маленький Сталинград, понятно. Так его тогда и печатали называли. Сокольническая земля, вот это, я живой свидетель тому, вот, воюя в 2 бригадах на этой, на Великолукской и Новосокольской земле, и Невель, это уже соседние, вот, и там и дальше. И в течение 2 лет это 2 операции мы выполняли, отвлекающие Сталинградскую битву, это Великолукская операция, отвлекающая, серьезная и длительная, и Орловско-Курская, тоже самая такая же отвлекательная. И вот это мне больше всего помнилось из самое напряжение пережито на Ступинской высоте вот, и на Птахинской высоте Новосокольнического района. Легендарная Птахинская высота. Великие Луки как на ладони. У немцев бани, амбары, дворы – все зарыто в землю и сделаны переходы. Павел Лаврентьевич до сих пор называет этот клочок земли поле ратной славы местного значения. При испытательных запусках новых ракет М-30 фашисты были в шоке. Особенно, когда одна из них полетела с упаковочным ящиком и прямиком на немецкие траншеи. Русские запускают и утюжат наши позиции какими-то сараями, сделали вывод гитлеровцы. Больше они сделать ничего уже не могли. Наши бойцы нашли в неприступных укреплениях то, что осталось от превращенных в месиво человеческих тел. Да несколько живых, оглохших и в полном ступоре солдат Третьего рейха. С трудом взяли, когда мы сами, говорит, это уже овладели, тогда и никакие контратаки их были бессильными. Мы были хозяева, укрепившись в их траншеях. И вся бригада в целом, а за нами дивизия вот, пришла в Невель уже к утру 7-го. Вот. И Невель был взят умело, удачно, без потерь. На родине Храпенков встречает угнанных в Прибалтику и возвращающихся домой родственников. После стольких ранений ему уже не светит Академия комсостава. Павел Лаврентьевич возвращается к мирной жизни. Такие спецы в послевоенные годы на вес золота. Вот эти штуфинские дома вот построены и по железной дороге, все это моя работа. И туда с других дорог были железные. И других прорвался я один. Ну, по-моему, рассказывать не надо. Это десант по десанту, так, ну, с помощью, с умом. Работа в школе, военруком и учителем трудового обучения. Участковый врач Лариса Жгун, которая следит за здоровьем ветерана, сама училась у своего подопечного с 1 класса. Патриотическая работа и участие в поиске и подъемах военной техники увлекают Павла Лаврентьевича. Мечта найти английские танки «Валентайн» или «Валентин», как он их называет, на которых приходилось воевать в лихую годину. Я вот «Валентину» не нашел, увезли в металлолом. Все. А после войны я видел 6 было подбитых. Заметно, как блестят глаза, когда он увлеченно рассказывает о военной технике или о спасенном от московских киношников паровозике, символе трудовых будней железнодорожного узла Новосокольники. Не перестаешь удивляться бодрости и энергии этих закаленных и много переживших советских воинов. Они как бы застыли на рубеже своей фронтовой молодости. А свой боевой позывной «Орленок» Павел Храпенков запомнил на всю жизнь.